Сегодня я вам покажу видео про корабли. Вот это сам катер, с него слетает антенна, вот этот флажочек, который укрывает антенну. Сам катер, вот он на винтах сделан. Вот это вперед кнопочки, если две нажать, то он просто вперед поедет. Если две сзади, то он просто взад. Так, если по диагонали, то он кругом поедет. А если просто вот так, то он, если на одну кнопочку, на переднюю или на заднюю нажать, то он будет петлей ездить. Сейчас мы вам это покажем. Ребята, смотрите, вот антенна складывается вот в такие ярусы. Это самая максимальная, вот это повыше, это еще выше, это. Вот это самая большая, вот. И они складываются вот так, друг к дружку. По шее, это самая толстая антенна. Я вам рассказала про это, вот. Кнопки запомнили? Вот так. Погнали пробовать.